Не получилось в эфир выйти в прямой в обед, поэтому вам покажу сейчас. Так, в общем, вот что у меня сегодня получилось уложить. Такой небольшой отчет. Туда уже буду заходить, вкладывать, когда все застынет. Ну, вообще, когда здесь общий объем кину. Я хочу здесь вот закончить. Сюда. И здесь уже потом спокойно, когда здесь плитка будет лежать, все вот тут вырезать, спокойно уложить одним днем. Вот еще потом туалет там предстоит сделать. Так что вы, если времени не теряйте, все нормально. Просто телефон упал, сломался кабель, а прямая трансляция много съедает зарядки. Все, до встречи.